Я 10 лет занимаюсь веб-дизайном, делаю сайты, разные баннеры. А тут выходит сайт, который просто может заменить всех дизайнеров разом. Смотрите. Берем вот такую старую дедовскую флягу, фоткаем. Заходим на сайт и закидываем наши фотографии сюда. Нейронка сама определяет, что это такое, определяет, что написать на этой карточке. И остается просто нажать «Сгенерировать». Жду буквально несколько секунд, получаем вот такой нереальный результат. И это еще не все. Нажимаем «Сгенерировать видео». Честно, я охуел с таких технологий. Смотрите, ну это же офигеть как круто. Берешь, генерируешь их в сервисе, идешь, продаешь разным селлерам. Запоминай, сайт называется Identica. Ну а ты подписывайся.